прозевали уже. But when you missed it, практически и мягко надо. And you have to train it nice and видно получил. Вот он где там, в плоскости какие-то. somewhere alongside the А потом у вас уже, быстро будет, у вас уже это движение будет на работе. and eventually, once you have the set of movements, the mechanics in place. Можешь так побить. Ой! Hi. Побыстрее. Я где-то встаю. Залипло, да? So the fish should kind of stick to it and stay there. Вот, видно, здесь у вас будет плоскость. Видно сразу. Вы получите, и будет какая-то плоскость. And you take the strike, and there's some plane, kind of by the natural. О, видишь, ноги, видишь, опять ноги. Давай. Еще давай. О, видишь, вот давай, расслабляй. Еще давай. Не останавливайся. О, видно, вот, хороший удар. The surface of the muscle, but it's not quite. О, видно, она встала. And the shoulders. Видно, что ли? Давай. Из-под кишка. Вот, лежи. Это просто быстро. Да. Видно? А здесь залипает. But it should. Надо сломать. Надо сломаться чуть-чуть. Need to. Тогда у вас будет. Body must break initially, and from there on. Фу, о, завязли, да? Чтобы он тут. Давай. О, да? Да. Можете так у лестницу, пока вам удобнее, наверное, у лестницы. So it would be probably easier to do it on the finish wall. Чтобы немножко опора была. So you would have that support a little bit where you're leaning on Чтобы ноги it, не напрягали. in order not to tense up legs. О, я видно лег. Отдохнуть на это. So you see, he's leaning just to relax on it. А потом уже по мере. And eventually, with the skill growth. Да. Видно, он тут и плоскость, а у вас какая-то плоскость появится. And some sort of a plane will occur, regardless. Whether you like it or not, there's going to be just natural occurrence. Some sort of plane will occur. Побыстрее, побыстрее. Вот еще. Даже почувствуйте момент, можете сами нападать. Видно? Так можно нападать, да? So you can break the distance and create your own attack from this. Ну давай, Олег, тоже побей. Ты немножко руку. То есть раз. Ну, ты немножко сильно мягкий, очень сильно жесткий. Ну давай. То есть, о, а я видно держу. Вот здесь. То есть. Фу, и все, и стоять. Вот, видно стоять человек. А это мои проблемы его уронить. А ты немножко начинаешь уже, ну как бы мне подыгрывать. So I do the strike and I kind of hold it at the point of the reach. Right? And then, Фу, о, это мои проблемы его so this is самому не надо падать. his exercise to deliver that so he can throw. Because I keep that contact pressure. О, не бойся. Не боюсь, я просто. О, видно, вот он тут остался, да? Давай. То есть движение. Нет, я просто на болячку упал. Ну ладно,